Друзья, всем привет! Вы на канале Эфир с Алексеем. И сегодня мы с вами снова будем говорить о машине Volvo XC90. На данный момент машина не сломалась, просто хочу поделиться с вами опытом, что с ней было. С ней была кое-какая неисправность примерно год назад. Вот, с этой неисправностью обращался в разные сервисы, и мне не могли ничем помочь. Решил обратиться в обычный такой неприметный сервис, типа гаражного типа. И мне там буквально через минут 5-10 нашли неисправность. А неисправность заключалась вот в чем. При движении, когда мы нажимаем на педаль тормоза, машина, получается, как бы клюет носом под весом, да, когда мы тормозим, и раздавался довольно-таки жуткий, неприятный, громкий скрип. Скрип напоминал такой, знаете, как будто вот резиновый скрип. И сопровождался именно когда мы тормозим при движении вперед. Когда едем назад, тормозим, такого скрипа не было. Вот в чем была причина. И когда мы стоим на месте, просто нажимаем на педаль тормоза, скрипа тоже не было, только в движении. Что же было там с машиной, я расскажу чуть позже. Хочу сразу поблагодарить подписчиков, которые подписаны на мой канал. Пару дней назад это число составило уже аж 3000 человек, что, безусловно, меня радует. И благодаря вашим подпискам вы меня как бы стимулируете на то, чтобы я продолжал снимать видосы дальше, потому что я вижу, что это для людей интересно. Люди задают вопросы, спрашивают, интересуются. То есть я вижу, что как бы занимаюсь каким-то своего рода полезным для людей делом. А также хотел бы обратиться к тем зрителям, которые не подписаны еще на мой канал, но просматривают. Не забывайте подписаться. Для вас теперь видео я буду выкладывать вот такое вот напоминание. Подписавшись на мой канал, вы будете всегда получать уведомления о выпуске новых видео. А также можете без проблем зайти на мой канал и найти любое понравившееся видео, которое вы смотрели. Естественно, тем самым будет канал продвигаться дальше, и его увидит большее количество людей. Наверное, и все, что я пока хотел сказать. А теперь я вам покажу. Знакомая фраза, не правда ли? Сейчас в интернете с этой фразой «а сейчас я вам покажу», да? А сейчас я вам покажу, откуда доносился скрип из машины. Смотрим. Оказался я в яме, переоделся. Сейчас покажу, в чем была причина. А причина наша была вот в чем. Причина была в подрамнике. Там не сайлентблоки, с сайлентблоками все было в порядке, они были целые. Вот здесь вот он подрамник. Вот сайлентблок, и под ним лежит такая вот белая такая пластинка, например, такой типа круглая, типа диск. А проблема вот еще заключалась вот именно вот в этой части. Вот здесь то же самое, да, вот она. Получается, тут не знаю, видно. Камера там достает, моя не достает. Вот она, видите, вот. То же самое, что и там я показывал. Вот здесь, наверное. Как тут? Вот она, да, вот. Здесь, получается, она по какой-то причине вся развалилась и раскрошилась. То есть от нее остались просто ошметки. И этот сайлентблок ничего другого не смог придумать. Сейчас я покажу на этом. Ничего не смог другого придумать. Как начал тереть об этот наверное, часть металла. Там получается такая шайба, а здесь такая вот как кронштейн такой идет. И получается под весом машины мы тормозим. Получается он немножко как бы, резина играет чуть-чуть так вот. Он как бы все зафиксирован, закручен, но какое-то совершает движение, и резина трет по металлу. И получался такой жуткий скрип. В сервисе же, вот здесь вот как нашли, получается, как-то ломиком они начали шатать подрамник, и слегка так вот чуть-чуть какой-то писк пошел. Взяли медную смазку, там все запшикали медяхой. И говорит, попробуй, давай проедь и затормози. Проехал, затормозил, и скрипа не было. И потом при подробном осмотре увидели, что
а диск-то весь разбитый, разломанный. Ну и в таком случае что делать? Бэушные покупать на свалке, это, ну, тоже, как бы так, это кот в мешке, они тоже уже как бы там не первой свежести, они по сути оригинальные. Новые стоят, как я считаю, совсем недорого. Я купил новые оригинальные, продается пакетик, в пакетике лежит сразу же уже 4 штуки. То есть я не один заменил, а заменил сразу все 4. Вот, сейчас покажу номерок. Вот такие вот это диски, которые я заказывал. Это, кстати, моя страница на drive2.ru, ребята, тоже. Я оставлю ссылку в описании, заходите, подписывайтесь. Я там тоже выкладываю ремонт по машине. Вот, когда еще канал не вел, все выкладывал туда. И вот здесь у меня вот полное описание, как бы, что у меня с машиной произошло, как я это менял. Вот, тоже есть фотографии. Вот, кстати, фотография, что с ним стало. Вот он развалился. А должен быть вот такой вот круглый. Вот, не знаю, будет ли видно вам номерок. Если что, я тогда его продиктую. Вот он. Ну, в принципе, видно. 313 29 447. Заказывайте только один раз. А то можете подумать, что вам надо 4, и вы заказываете 4 раза. Но вам придет тогда 4 пакета. Вот. Один номер. В одном номерке 4 сразу этих вот кружка новых. Давайте сейчас тогда я покажу, как до них добраться. Добраться до них вообще никаких проблем не составляет. Ну, как говорится, для новичков показать несложно. Смотрим. Покажу на заднем примере, потому как у меня еще стоят пороги. Вот. Сюда под порог я уже подложил 2 кирпичика. То сейчас мы открутим крепеж порога, болтики на 14, и порог сюда, он под своим весом опустится, ляжет, чтобы не было такого провисания, чтобы его не деформировать. Вот, откручиваем это, потом берем головку, так, на сколько там она, на 18, по-моему, головку на 18, сюда сейчас подставим потом домкрат, чтобы тоже не было лишней нагрузки на подрамник, и все, и изымем эту пластинку. То есть довольно все просто, сейчас все покажу. Вот эти болты так просто, вот типа такой ключик, знаете, вот там видно, вот просто вы так просто его не сорвете. Вот, взял такой ключ, вот такая труба где-то полметра. Уже сейчас попробовал, пока без камеры. Да, чуть-чуть щелкнул, они очень туго идут. Осторожно надо, без лишнего, без фанатизма, чтобы не сломать. Вот, делаем трубочку и вперед. По чуть-чуть. Ну вот, пошел. Я сейчас его немножко сорвал. Ну вот. Как сорвем, тогда можно, в принципе, уже и трещотку одеть. Так что вот, не забывайте, чтобы у вас еще в круже труба была. Дальше уже можно и с трещоткой. Вот так. Как только начал болт откручиваться, здесь лучше под подрамник. У меня есть тут с собой такие дощечки. Ну, под подрамник домкрат подставить, чтобы он, как я уже говорил, чтобы не было никаких перекосов. В дальнейшем не было проблем. Сейчас выставим доски, положим домкрат. Какой тут был под рукой домкрат, такой и положу. Подкатной вот такой. Сейчас я сюда в любое место под подрамник положить, и все.
Ну вот все. Приподняли и можем теперь смело его откручивать. Ну вот, собственно, наш диск. К нему какие-то кусочки прилипли. Вот что из себя представляет. Вот, сейчас поближе покажу. Ну вот за год вот такой вот он стал красивый. Вот, видно даже вот по этой пластине, что ну, какое-то движение подрамник он по-любому осуществляет. Видите, вот она вот. Вот здесь проблески. Так вот она лежит. То есть, ну, какое-то движение вот такие, может быть, я точно не знаю. Вот так вот. Небольшое движение там есть. Но когда пластина развалилась, получается, вот по этому месту терла резиной. И был скрип. Так что, друзья, вот обратите внимание, если вы тоже у вас при торможении что-то как-то вот скрипит, именно вот когда машина носом клюет, такой у меня вообще был паскудный громкий звук, даже на улице было слышно, что это уже я где-то еду, потому что начинаю тормозить. Вот. Заказывайте, стоит недорого, оригинальная 7 евро стоило в прошлом году, 4 колечка таких. Вот, ну, ставим на место. Ставится тут просто. Вот здесь там что-то почистить, если какая-то грязь есть. Ничего тут смазывать не надо. Вот просто берем, одеваем сюда ее. Вот так вот. Вот так вот. И все. И сверху эту пластинку заводим сюда, прикручиваем болты порога. И все, едем. Наслаждаемся тишиной. Не забываем в конце взять трубочку и обтянуть. Пороги обтягивать не надо, от руки они зажимаются, а эту надо обтянуть. Потому как, чтобы не было проблем. Так, в пределах, конечно, разумного обтягиваем, чтобы болт не сломать, чтобы не обосраться. Всякое может быть. И там можно делов натворить. Ну, вот так, от души. О! Видно, что он уже, оп, ты вот туда, а он чуть-чуть как бы отскакивает. Ну и нормально. Все, пойдет. Ну вот пока в яме нахожусь, думаю, тут 7 болтиков еще откручу. Хочу снять эту вот пластиковую защиту, чисто посмотреть, есть ли там какие-либо подтеки. Там одно время были подтеки по этой Г-образной такой трубке, которая от турбины идет. Там поменял резинки, вот хочу глянуть, что там. Прошло, в принципе, уже год, 10 тысяч где-то проехал. Чисто ради себя, просто посмотреть, насколько там сухо или грязно. Ладно, сейчас быстро отключу, посмотрим. Все хорошо. О! Чистенько, аккуратненько, спустя
год. 10 тысяч где-то примерно прошло. О! Трубка, которая постоянно здесь сопливила. Вот эти резинки красные поменял. До сих пор все отлично, уже год стоит. Тут тоже все сухо. Вот здесь, когда утечки есть, она засирает, я уже говорил. Все, здесь все задуто будет. Можете подумать, что там течет, можете подумать, что там течет. А на самом деле здесь отсюда все воздухом по всему днищу будет все разбрызгивать. Ну вот, все красиво, сухо, аккуратно. Аж глаз радуется. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, посмотрел, обрадовался, ставлю на место. Пока все. Ну вот, казалось бы, все так просто, но у меня в процессе замены реально были подводные камни. И это у меня процедура заняла замены не день, не два и не три. Я где-то дня 4 просто подготавливал. Один болт у меня, когда я откручивал, я 3 штуки смог заменить. А с последним, вот именно вот с этим вот, именно вот с этим, который у меня был развалившись, который скрипел, я с ним где-то отмучился, где-то дня 3, примерно так вот. Я как бы так не хотел его сломать, он не шел вообще. Вот буквально болт делал, оборот, ну как, ну не оборот, вообще, чтобы его сорвать, хотя бы просто щелчок сделать. Ну, я его сорвал, где-то один щелчок, второй, третий, все, дальше он колом стал. Я думаю, не, лучше я как-нибудь его буду отмачивать. И вот есть там одно место, где можно попытаться его отмочить. Я вам сейчас покажу. Вот. И где-то я так вот приезжал в гараж на часик, на полтора. Так вот, один день, второй день. Я так по чуть-чуть его крутил, потому что думаю, если он сломается, ну, как говорится, это вообще не очень хорошо. Потому что он останется в лонжероне, он вкручивается в лонжерон. И я думаю, если даже он в гараже сломается, что мне тут в гараже делать с ним дальше? Ну, болт довольно большой, длинный. Высверливать тут, ну как, вариант да, надо высверливать, но я к этому готов вообще не был. Поэтому мелкими шажками, маленькими темпами, где-то на третий день, наверное, я его выкрутил. Радости было, вот, прыгал выше, чем та труба. Вот, не вру, вот, где-то вот выше, чем та труба подпрыгнул, сам видел. Вот так вот это было. Вот так вот, чик. Абсолютная правда, все видели, можете спросить. Так что покажу, куда я заливал. Эту вот я там и ВДшку заливал, и для чтобы там и ржавчину разъедало. Ну, хоть как-то пытаться размочить эту резьбу. Ладно, сейчас вылезу наверх, это все я заливал сверху из-под капота. Вылезаем, сейчас покажу. В общем, чтобы туда добраться, хоть как-то смочить резьбу, надо вот что сделать. Надо все это снять. Воздуховод, фильтр, этот короб этот. Вот здесь открутить хомут, стянуть эту гофру резиновую. Ну, в общем, как вот в предыдущем видео, кто смотрел, как это снимал, там уже можете посмотреть, когда чистил ЕГР. Вот это, чтобы все снять. Вот болтики два, чих-чих. Там чих, на себя пых, и все. Ладно, сейчас я сниму, покажу, что где у нас там находится. Ну вот, подразобрал маленько, вытащил лишнее. И вот смотрим. Вот опять мой незаменимый фонарик в деле. Ни один ремонт без него не проходит. Ок. Вот смотрим, где это что есть. Вот в лонжероне. Вот есть тут такое вот техническое отверстие. Вот оно такое, да, прямоугольное. Вот внутри, вот видите, я как раз вот свечу, такая боночка. Вот она. Не знаю, попробую ниже опуститься. Ну вот так вот. О,
вот видно, да, кругляшок. Сверху, то есть, ну, внутри, получается, там нарезана резьба, куда этот болт вкручивается. Чтобы вот сюда не попадала вода, она попадает здесь очень легко, видите, вот просветы везде белые. Это все улица. И когда мы едем по лужам, сюда вот вода залетает. Я когда вскрыл, я здесь внутри, где вот резьба увидел, там стояла лужа воды, вот здесь вот. Ну вот в самой вот в этой боночке, там где резьба, там была вода. Ну и сейчас, когда я уже это все вкрутил, разобрал, собрал на место эту дырочку, я законсервировал, взял литол, смазку и туда вот эту дырку напомповал. Ну вот, в принципе, вот, как говорю, год прошел, смазка до сих пор еще не потеряла свои свойства, не усохла, не рассохла, она мягкая. Ну и так вот я защитил эту резьбу, так что будьте готовы, что если будете это откручивать, ого, как может быть тяжело. Очень даже тяжело может быть. Вот, вот здесь она находится. С этой стороны, я так понимаю, такой проблемы не будет. И у меня не было, она легко пошла, потому что здесь, вот здесь стоит какой-то войлок. Не знаю точно для чего он здесь стоит, но в общем то отверстие, оно закрыто вот войлоком. Он войлок стоит по всему лонжерону. Здесь же его нет, и туда залетает вода. А здесь, я так понимаю, сейчас даже вот рукой пощупал по низу, он снизу войлок сырой. Ну да, на него вода летит, но туда не попадает. Вот такое вот кино, друзья. Сейчас все соберу, помою руки, подведем итоги, будем прощаться. Ну вот, друзья, и закончен наш ремонт, точнее не ремонт, а просто я вам показал, что может скрипеть в подвеске. Еще раз напомню, при торможении, если мы движемся вперед, нажимаем на тормоз, машина проседает и идет вот такой вот паскудный, очень паскудный скрип. Его слышно вообще в салоне, хоть ты уши затыкай. Вот, еще там не сказал, чтобы убедиться точно, что именно вот в этих пластмасках дело. Залезьте под машину, возьмите какую-нибудь смазку. Ну вот у меня как в сервисе, там была в аэрозоле медная смазка. Они ее обильно пролили, пропшикали. Вот, и так же самое можете сделать. Пролейте их все, пропшикайте. Если скрип пропал, то значит дело в этом. Надо купить эти кружочки, поставить, и все, будет снова тишина. Ну вот, друзья, были на канале Эфир с Алексеем. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До скорых встреч!